Голосовые связки не единственный способ для человека издавать звуки ртом. Мы могли бы использовать его реберный хрящ как голосовые связки. Гортань – сложный орган. Думаю, риск стоит того. Категорически нет. Можем подождать, пока он подрастет. Если ждать, он не сможет научиться говорить даже с гортанью. Он может общаться без слов. Вы совершаете большую ошибку. Мёрфи. Он всегда будет ограничен. Ему будет сложно заводить друзей, общаться с незнакомыми. Мёрфи. Довольно. Они знают о вариантах, и они приняли решение. Что он говорит? Что доктор Мёрфи был прав. Он не хочет, чтобы его игнорировали или считали глупым. Начинай выталкивать воздух. С помощью логопеда он сможет говорить. Кори благодарит вас, доктор Мёрфи. Всегда пожалуйста.